Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Partbox. В сегодняшнем видео мы с вами поговорим про тормозные колодки. Почему скрипят тормоза? Новая колодка в черной пыли. Из-за чего это черная пыль? Самодельные фаски. Люди спиливают болгаркой, нужны они или нет. Прорезь посередине. Зачем она нужна и зачем люди их делают? Надо ли это делать? Черная пыль на колесных дисках. Это вы купили плохие колодки. Запах тормозных колодок. И про некачественные тормозные колодки. Обо всем об этом сегодняшнее видео. Видео возникло по мотивам тренинга, который проводила компания Acer, испанская, производитель тормозных колодок. Организатор тренинга компания Busmarket. За что им большое спасибо. За интересную информацию, которой, собственно, я и спешу с вами поделиться. Свое объяснение скрипа, источника скрипа, представитель компании Acer начал с демонстрации всем известного фокуса. Это когда в бокал наливают воды и пальцем вводят, и бокал издает звук. И задает он вопрос, что вызывает звук? Бокал, палец? И если палец намочить, то звук есть, если палец вытереть, то звука нет. Вы можете взять бокал больше, бокал меньше, палец, этот палец или этот палец, любой. И если вы палец намочите, звук все равно будет. Палец вытрите, звука не будет. Нам понятно, что звучит сам бокал, но звук вызывает не столько палец, сколько сочетание факторов, что палец мокрый, бокал тонкостенный, и это все в комплексе рождает вот этот звук. И он говорит, та же самая история с тормозными колодками. По его словам, звучит тормозной диск, но мы-то с вами привыкли думать, что звучат тормозные колодки, но вот он сказал, что звучит именно тормозной диск. И причина звука как раз, как в этом самом опыте, сочетание факторов. Материал тормозного диска, степень его износа, суппорта, конструкция суппорта, размер, вес тормозных колодок, материал и так далее. Вот это все в комплексе, оно вызывает звук неприятный. И сказал, что звук всегда есть, просто когда колодки не скрипят, это означает, что скрип где-то там за 20 тысяч Гц, в том диапазоне, который мы с вами не слышим. И их задача разработчиков тормозных систем, так все разработать, чтобы переместить звук из слышимой области в неслышимую. И это очень сложная вещь, они бьются там, каждые миллиметры вымеривают, сделай колодку на миллиметр шире, все пропало. Бывает, производитель меняет какой-нибудь Volkswagen конструкцию тормозов, там плохо тормозят тормоза, взяли, увеличили там на 5 миллиметров скобу и ширину колодок. И все, и эти колодки уже как ни крути, они все время скрипят. И уже к каким-то хитростям прибегают, всякие там грузики вешают, противовесы, для того, чтобы хоть как-то там исправить эту ситуацию. Конечно, это удорожает конструкцию колодок. То есть небольшое изменение от расчетной конструкции приводит потом к большому геморрою и удорожанию тормозных колодок. Ну, нам-то с вами, да, что вы скажете до этих бокалов и до этих звуков. Наша задача купить такие колодки, чтобы они не скрипели. Или как-то сделать так, чтобы мы не слышали этого противного звука. И как же тут быть? Советов на самом деле не так много. Во-первых, покупайте колодки хорошего производителя. Хороший производитель проведет массу исследований, всяких экспериментов и будет четко следовать буквам автопроизводителя, который разрабатывал тормозную систему, размеры, вес и все. Хороший производитель тормозных колодок будет этому следовать очень четко. Хороший производитель колодок постарается учесть максимум всяких неблагоприятных комбинаций. Конечно же, нельзя учесть 100%, потому что кто его знает, какие там диски, например, тормозные на вашей машине, насколько они изношены, какие люфты в ваших суппортах. Этого никто не знает. Но хороший производитель постарается охватить как можно более широкий спектр. Не получится, конечно, 10 из 10, но 9 из 10 он охватит точно. Если производитель не важнецкий,
ну, это может быть 5 из 5. Отсюда рекомендация. Если вы поставили колодки и сделали все возможное, поставили колодки, они скрипят, и вы сделали все возможное, чтобы они не скрипели, а я об этом чуть дальше скажу, что же вам делать? Вернуть эти колодки по гарантии вы не сможете, потому что скрип – это не гарантийный случай. Вы покупаете другие колодки другого хорошего производителя, у которого тоже, который позаботился, чтобы 9 из 10 колодок не скрипели. И если и эти колодки будут у вас скрипеть, опять вы тот единственный счастливчик, ну, надо или карму чистить, или все-таки с вашими тормозами что-то не то. Что такое хорошие производители? Хорошие производители колодок, в моем понимании, верхний ценовой сегмент – это Brembo, Ferodo, Zimmermann, ATE. Верхний ценовой сегмент. Чуть-чуть колодки подешевле – это будет Bosch, Remza, наверное, Rothaus, польский Брек, отдельно про него потом скажу. Это будет чуть-чуть дешевле. Еще дешевле колодки, но я их считаю хорошими. Это будет Meyle, много уже продали, довольно проверенные. Acer, вот эти вот, про которые тренинг приезжал. FTE, где-то они так между недорогими и чуть подороже. И замыкает из проверенных нами колодок, это украинский автостандарт. Стираются быстро, но тормозят нормально, не скрипят. Вот, то есть вы выбираете, не повезло вам с одной фирмой, не надо говорить, ребята, что там Brembo это говно, потому что оно у меня скрипит. Если бы все вокруг говорили, что у них Brembo скрипит, тогда да. Просто имейте в виду, что, наверное, ваша машина это вот один тот случай из 10 или что-то другое. А что это что-то другое? Если вдруг вы купили себе колодки, поставили и колодки ваши скрипят, а вы купили фирму хорошую, что делать? Что лично я бы делал? Во-первых, я бы посмотрел, правильно ли установлены колодки. Потому что есть колодки, которые там стрелочкой показаны, они должны быть сориентированы. Их нельзя там право-налево поставить, или, то есть там они должны стрелка по направлению движения смотреть. Иногда на антискрипtной пластине бывает такой прорезь, а стрелки нет. И она тоже должна быть сориентирована, но не все мастера знают, как ее ориентируют. Они чешут репу, ставят как попало, угадали хорошо, не угадали плохо. То есть, во-первых, колодка должна быть правильно сориентирована. Очень большое количество колодок не надо никак ориентировать, они как их не ставь, короче, все будет нормально. Это раз. Второе, я бы проверил чистоту тормозных дисков и колодок, фрикционных поверхностей. Чтоб туда не залапали какими-то смазками, руками в чем-то там. Взял очиститель тормозов в аэрозоле, очистил тормозные диски, очистил внутреннюю поверхность тормозных колодок. Следующее, я бы посмотрел на антискриптную смазку. Где должна быть эта антискриптная смазка, чтобы она там была, чтобы это была нормальная смазка. Вот. И последнее, что колодки должны приработаться. Вот об этом еще отдельно я сейчас скажу. Что такое приработаться? Приработаться имеется в виду, если вы купили новые колодки, а ваши тормозные диски не новые, например, имеют какие-то бороздки, то колодка не будет соприкасаться с тормозным диском 100% своей площади. Вот, поэтому через какое-то время, когда тормозной диск пропилит эти нужные канавки в нужных местах, да, грубо говоря, колодка будет прижиматься к вашему тормозному диску плотно, используя 100% площади. Это значит, что колодка приработалась или притерлась, там как называйте. Вот. Этот процесс занимает разное время у колодок, которые хорошие, и у колодок, которые дешевые. Почему? Это вот ответ на вопрос, почему, когда вы берете из коробки, достаете колодку, все ваши пальцы в чем-то черной, в какой-то саже, откуда эта черная сажа. Был задан вопрос представителю Acer, и ребята сказали следующее. Говорит, это хороший знак. Если ваши колодки пачкаются, это хороший знак. Мы, говорит, подвергаем наши колодки скорчингу. Процесс скорчинга.
Процесс скорчинга – это когда из поверхности тормозной колодки где-то на глубину миллиметр-два она выжигается. То есть кладется на какой-то там раскаленная там температура 650 градусов где-то в тех краях. И из поверхностного слоя фрикционного материала выжигаются все растворители, клея, какие там должны были уже спечься, но оно не спекается там как бы на 100%, всегда там что-то остается, органика какая-то. И остается слой чистого фрикционного материала, который притирается легче, чем если бы колодка была без этого скорчинга. Вот. То есть, если у вас колодка, вы купили хорошего производителя, все ваши пальцы черные, нормально, вытерли колодочки, поставили, это значит, ваша колодка приработается быстрее. И как бы там процесс такой, что сначала происходит прирабатывание колодки к поверхности диска, потом по мере того, как вы ездите, активно тормозите, происходит перенос материала колодкой на тормозной диск. Потому что чугун, он сам по себе, если под увеличением посмотреть большим, в нем есть такие как поры. В эти поры попадает материал колодок, переносится таким как бы слоем, вы его не увидите, он не имеет особого цвета, и вы смотрите железяка железякой. Но есть перенос материала колодки на тормозной диск. После этого эффективность торможения возрастает, и это есть как бы рабочие параметры пары тормозные колодки, тормозной диск. Вот если у вас вся эта приработка произошла и все, и после этого ваши хорошие колодки все равно продолжают скрипеть, надо, наверное, купить другие колодки. Вот и все, что можно сказать. Мы со своей стороны собираем информацию о том, какие колодки скрипят, люди жалуются, и стараемся, ну так вот, лично я стараюсь вычищать ассортимент, чтобы там не было колодок, просто которые доставляют всякие неприятности людям. Но можно и не бежать покупать новые колодки. Можно достать болгарку, подключить интернет и народную мудрость и начать усовершенствовать то, что недоусовершенствовали какие-нибудь немецкие или испанские инженеры. Первое, что усовершенствуют люди, это делают фаски. Вы знаете, что есть колодки, на которых бывают такие сбоку фасочки. Эти фасочки, их назначение тоже бороться со скрипом. А посередине есть такой пропил на некоторых колодках. Про него я дальше скажу. Про фаски сейчас. Был задан вопрос, нужны ли эти фаски на всех колодках. Потому что мы-то с вами думаем как? Что если производитель не сделал фаски, значит он тупо сэкономил на нашем с вами комфорте огромное количество бабла на то, чтобы прорезать эти фаски. И отдыхает где-нибудь там на Багамах. На самом деле нет. Сказали, что сделать эти фаски это такая копеечная процедура. Вообще. Их не делают там, где это не надо, а делают там, где это надо. И говорит, не всегда оно, вот, вроде как в одном случае на одной машине оно помогает избавиться от скрипа, а на другой машине оно наоборот создает скрип. То есть колодка без фасок не скрипит, колодка с фасками скрипит. Рассказывает, был случай, когда один из производителей так спроектировал тормозную систему, что колодки должны были идти с антискрипtными пластинами. И потом оказалось, что эти антискрипtные пластины и вызывают скрип. Без них колодки не скрипят, диски, а с ними скрипят. И как бы все производители на вторичном рынке удалили эти антискрипtные пластины из комплектов, а официальный производитель, оригинальные колодки в коробках от автопроизводителя шли с антискрипtными пластинами, которые только ухудшали ситуацию. Так и здесь. То есть колодка, айсеровцы объяснили, настолько как бы тонко сбалансированная штука, что, поверьте, говорят, все, что там надо было сделать, оно сделано. Надо было сделать фаски, есть фаски. Не надо фаски, вот и не делайте, говорит, те фаски, потому что вы нарушите вот эту вот гармонию чуть-чуть в сторону и будет появляться скрип. Так вот они сказали. А теперь про пропил посередине. Значит, наша народная мудрость говорит следующее, что пропил нужен для того, чтобы когда колодка стачивается, вот эта вся пылюка вот в этот пропильчик и высыпалась. Потому что если пропила не будет, куда же ей высыпаться?
С одной стороны, вроде бы как и правильно, с другой стороны, а куда же девается эта вся пылюка на колодках, в которой нету пропила? И есть даже кулибины, нам показывали колодку, в которой болгаркой не один пропил сделан, а целых два. То есть она как бы на 3 части так разделена, эта колодка. То есть чтобы гоночный болид делали, знаете, из запорожца какого-нибудь. Вот. Но на самом деле основное назначение этого пропила – разделить большую площадь, вот эту плиту фрикционного материала, разделить на 2 независимые части, для того, чтобы если будет иметь место какой-то неравномерный нагрев и температурное расширение, чтобы не пошли никакие трещины, ничего не отслоилось, как бы для борьбы с этими температурными напряжениями. Это самая главная функция этого пропила. Ну и чтобы что-то туда высыпалось. Опять же, если пропила нет, пилить его не надо, потому что есть такой параметр, как прочность прилегания фрикционного материала, приклеивания к основной пластине стальной, которая там вот основа колодки. Ее очень тщательно контролируют, потому что самое плохое – это когда отрывается фрикционный материал от колодки. И если вы понаделаете пропилов, не факт, что вы не ослабите крепление этого материала к колодке, это не принесет какие-то плохие последствия. Пыль на колесных дисках. Черная пыль на колесных дисках имеет как бы 2 негативных фактора, я бы так сказал. Первое – это эстетический. Вы купили себе новые титаны там, или какие-нибудь там легкосплавные диски на вашей тачке, 18-е колеса. Вот. Только с мойки выехали, вам там полировали воском, плаком, если вся резина. Вот. Вы ходите с такой цепью, смотрите, а колеса в черной пыли такие. Бляха-муха, белый носовой платок, срочно вытирать. Ну, раз вытерли 2, а потом это начинает задалбывать. Откуда берется нафиг эта пыль? Хорошо, если у вас диски черные, а если они белые? Это эстетический фактор. Второй момент негативный – это коррозия. Потому что эта пыль, она содержит металл, ну, железо, грубо говоря. А диск алюминиевый, легкосплавный, и между ними может быть гальваническая коррозия. Если забить на эту пылюку, ничего не делать, то, короче, может погрызть легкосплавные диски. Вот, поэтому лучше бы, конечно, если бы этой пыли не было. И вот вопрос, откуда эта пыль берется. Ну, мы-то с вами знаем точно, что пыль берется из тормозных колодок, потому что откуда браться ей еще? Пыль черная, колодки покрашены в черный цвет. Значит, они изнашиваются, и эта черная фигня оседает на наших дисках колесных. Но ребята из Асеры сказали, что нифига, ребята, может у вас в Украине и так и происходит, но в Испании все совсем по-другому. Черная пыль берется от тормозных дисков. Это материал износа тормозных дисков. Металл, углерод, который в металле, мы знаем, что в чугуне больше всего углерода из всех этих самых. Вот оттуда и берется эта пылюка. Ну, правда сказал еще так, что есть полуметаллические тормозные колодки. Знаете, металлические, полуметаллические, было об этом видео. Раньше вообще медь добавляли в колодки, потом из-за экологии от нее отказались. Хотя медь очень хорошо работала в колодках. И асбест когда-то был в колодках. Ну, в общем, короче, остались полуметаллические колодки. Это когда металлическая стружка такая, или проволока, как вы посуду моете, знаете, такая. Вот оно в материале колодок есть. Оно улучшает фрикционные свойства колодки при высоких температурах. Вот. И если колодка такая, то в материале износа колодок есть металл, и этот металл такой же, как металл дисков, имеет черный цвет, и он оседает на ваших колесных дисках. Если же колодка органическая, и в основном материал износа колодок имеет серый цвет, светло-серый цвет, не черный. Так говорит Айсер. Хотите верьте, хотите нет. Вот. И теперь вопрос, а что же теперь со всем этим делать? И, в принципе, основываясь на этой информации, можно вам дать рекомендацию. Стремитесь покупать, ну, вы можете, конечно, радикально поступить и купить керамические колодки, например, какие-нибудь АТЕ. Не будет у вас пыли, потому что керамические колодки, они сами, понятно, они никакой пыли
черные не дают, и они очень хорошо относятся к дискам, но если диски качественные, конечно. Вот, черной пыли быть не должно. Но керамические колодки плохо себя ведут в холодную погоду. Их надо прогревать, то есть у них эффективность торможения при холодных условиях не очень хорошая. Второй вариант – надо использовать органические колодки. А чтобы органическая смесь имела такие же характеристики, как и полуметаллическая, здесь надо ученым, как бы инженерам пораскинуть мозгами. И какая-нибудь дешевая контора сварить вот этот вот пирог, очень даже не факт, что они могут это сделать. Само это фрикционное покрытие, там штук 15 разных компонентов. И то, если одной хозяйке дать двум хозяйкам одни и те же 15 ингредиентов, блюда выйдут разные. Поэтому вот можно посоветовать, например, колодки Брек польские. Это большой завод Люмак, который является производителем фрикционных материалов. Вот, большой у них упор на органические фрикционные материалы, которые высококачественные. Их колодки уж точно не пылят и тормозят хорошо. Но если вы себе поставили такие колодки и у вас все равно черная пыль, о чем это говорит? Это говорит о том, ребята, что у вас мягкий тормозной диск. То есть он сделан из какого-то такого чугуна, вот, который стирается. И получается, что даже такие колодки грызут ваш диск. И чтобы избавиться от черной пыли, вам придется не просто менять колодки, но менять колодки и диски. Но справедливости ради, что оригинальные диски, если у вас машина новая, вот, скорее всего, оригинальные диски будут нормальные, но вряд ли причина черной пыли будет из-за того, что ваши диски сильно мягкие. Причина пыли может быть из-за того, что ваши колодки сильно жесткие. Запах тормозных колодок. Я задал вопрос, говорю, о чем говорит запах тормозных колодок. В общем, сказали так, что запах тормозных колодок – это нормально. То есть, если ваши колодки… они считают, что колодки пахнут рыбой. Вот, и он говорит, о, фиш. Не знаю, может, кому рыбой, кому носками, кому еще чем-то. Ну, короче, запах. Если колодки смердят, это нормально, ребята, не парьтесь. Ну, давайте так, под конец пару слов про как бы плохих производителей тормозных колодок. Были у меня случаи, когда человек звонит, купил дешевые тормозные колодки, без имени, без всяких вот этих вот, знаете, там циферок, где европейский стандарт прописан, то есть без этого всего. Вот, и говорит, ну машина вообще не тормозит, жму на эту педаль, машина не тормозит. И в чем здесь может быть дело? Ну, во-первых, фрикционный материал. Непонятно, из чего он слеплен и непонятно, как он сделан. И, во-вторых, задняя пластина стальная, на которую приклеен этот фрикционный материал, она оказывается и не просто там железяка, она стандартизирована, там ГОСТы, все дела, там ОТК, проверка. Она должна иметь очень определенные свойства. И прежде всего она должна быть прочная, чтобы она не изгибалась. Если используется какая-то или тоньше, чем надо, или железо там какое-то плохое, то там, где поршень сдавливает колодки, в том месте колодки прилегают нормально, а по краям они прилегают с недостаточным усилием, потому что эта пластина немножко деформируется, там десятые миллиметра достаточно для того, чтобы усилия не было. Вот. Сэкономили, вы купили имитацию колодок, вот, поставили, выглядят как колодки, пахнут как колодки, но не тормозят как колодки. Вот. А по фрикционным материалам есть у них одно важное свойство у фрикционных материалов. У хороших коэффициент трения материала колодки зависит от температуры. Некоторые материалы, у них коэффициент трения увеличивается с увеличением температуры, а у некоторых он уменьшается. Но важно, чтобы после того, как температура вернется в норму, чтобы и показатели фрикционных материалов, коэффициент трения тоже вернулся в норму, восстановился. То есть способность колодок восстанавливать свои свойства после перегрева. Вот это в дорогие колодки закладывается свойство, в дешевых этого понятно, что этого будет хуже. И всегда есть температура,
после превышения которой любые колодки, даже дорогие, теряют, уже не восстанавливаются фрикционные свойства. Это плохая новость. Хорошая новость в том, что это происходит в каком-то незначительном по толщине слое тормозных колодок. То есть, если вы где-то там на трассе или еще где-то перегрели ваши тормозные колодки, и они стали тормозить хуже, вы чувствуете, что эффективность торможения уменьшилась, вы можете, если поездить какое-то время по городу, газ-тормоз, потормозить, этот материал сотрется, этот слой, и свойства колодок восстановятся, если это нормальные колодки. Вы можете в ускоренном режиме восстановить их свойства, если где-то проведете несколько интенсивных торможений с обязательным потом охлаждением колодок, ну, естественно, дальше уже не перегревая. Вот, у хороших колодок свойства их вернутся после превышения температуры и после стачивания, если такое произошло, этого слоя. У плохих колодок, дешевых, понятно, что это все не вернется. Ну что, ребята, это уже какое-то, я не помню, второе или третье видео по тормозным колодкам. Я в описании дам ссылочки на предыдущие видео, которые были посвящены тормозам. Если вам будет интересно, можете посмотреть. Если у вас есть какие-то вопросы по тормозам, по тормозным колодкам, задавайте в комментарии. У нас вы можете купить тормозные колодки, фирмы, которыми мы торгуем, я вам озвучил. Так что на этом будем заканчивать. Понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь, делитесь где-нибудь там, где вы можете поделиться. Вашим машинкам бегать и не ломаться. Лично вам всего самого хорошего.